Всем привет, меня зовут Алла, и сегодня мы будем собирать интерактивный календарь на 23 год, который скрывается внутри этой коробки. Но прежде чем что-то объяснять, давайте я вам его покажу. Готовы? Январь, февраль, март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Ну вот теперь давайте все заново, но с объяснениями. Сначала был кролик. Вы же знаете, что это символ наступающего года? У меня он серьезный, но очень добрый. А еще винтажный. У него свитер, воротничок и домик на опушке леса. Но кролики не живут в одиночестве. Поэтому в феврале появляется крольчиха. Крольчиха скромная, нежная, в красивом платье. Но видно, что скоро она все возьмет в свои руки. Их февральская картина очень похожа на снимок молодоженов. Цветы, застенчивые улыбки. Но уже в марте в семействе кроликов появляется малыш. И тут, я надеюсь, вы уже поняли концепцию этого календаря. Каждый месяц в нашем милом семействе будет появляться по одному кролику. Сами знаете, какие кролики энтузиасты в этом деле. И вот мы уже встречаем апрельского малыша. В общем, если в январе кролик был один, то в декабре их станет уже 12. Причем все персонажи получились у меня разными, у всех свой характер. Некоторые кролики, как, например, этот майский малыш, у меня лазают по деревьям. Я думаю, это потому, что 23-й год будет не только годом черного водяного кролика, но и годом кота, так что у меня это своеобразная комбинация характеров. Вот новый июньский малыш залез на верхние ветки и гоняется за птицами. К этому месяцу мы пролистали календарь ровно до середины. Дальше жизнь в семье становится только веселее, и кролики с трудом умещаются в рамочку. Седьмой персонаж получился самым милым и спокойным. Это, наверное, потому, что лично мой июльский ребенок такими качествами не обладает. Ну, хоть будет такой на картине. А мой Федя стал прототипом августовского малыша. Это тот, который висит на скворечнике вверх ногами. С этого момента папа-кролик уже как будто бы и не хочет участвовать во всей этой фотосъемке. Но мы же знаем, что на самом деле душа его радуется с каждым новым кроликом. Сентябрьский малыш не хочет сидеть в корзине и роется в земле. Но это уже никого не волнует. Если что, вы не подумайте, я пока не сошла с ума. Я просто думаю, что календарь должен очень понравиться детям, особенно если вы придумаете для них какую-нибудь историю. Вот, например, как вы думаете, какой характер у октябрьского кролика? Он залез на ручку корзины в самом заметном месте картины. Поэтому я думаю, что это какой-нибудь артист. Почему-то приходит на ум Прохор Шаляпин, но нет, это не он. А вот этого ноябрьского кролика с книжкой присвоил себе Федя, потому что он, как известно, самый умный. А мне в этом слое больше всего нравится плед, который объединяет две корзинки. Давно хотела попробовать такой прием, и здесь он получился. Ну вот мы и добрались до декабря и елочки. Надеюсь, что следующий год пронесется не настолько быстро, но возьмет из этого календаря плодовитость во всех смыслах, радость и семейный уют. А мне осталось показать вам только, как этот календарь устроен технически. Все на самом деле максимально просто и удобно в изготовлении и использовании. Чтобы поменять страничку, нужно открыть рамку, слегка отогнуть нижний край и достать нужный месяц. И просто разместить его сверху. Конструкция не требует склейки, а странички равномерно распределяются в коробке благодаря объемным гармошкам по краям. Сама коробка надежно фиксируется на магнитах. Как всегда, макет такого календаря для плоттера можно купить на моем сайте www.alla-grezeva.ru. Если у вас нет плоттера, заказывайте у меня уже вырезанные бумажные наборы. Вы получите огромное удовольствие от сборки. Итак, начнем с фона. Он у нас среднего серого цвета. Складываем края в гармошку так, чтобы она оказалась с лицевой стороны странички. Эту операцию нам нужно будет проделать со всеми слоями. Начнем собирать их от нулевого к последнему.
Также на все слои я монтирую золотую овальную рамку. На нулевом слое у нас еще будут серые холмы. Причем верхнюю часть холмов я приклеивала на вспененный скотч, а нижнюю на обычный клей. Это сделано для объема. Кстати, если вы собираетесь сделать календарь в подарок и приложить к нему деньги или сертификат, то это то самое место в конструкции, где их можно разместить. Просто тогда не приклеивайте верхний край. Прежде чем приклеивать контурные элементы на основу, я советую сначала смонтировать золотую рамку. Так вы сможете более аккуратно состыковать изгибы элементов. Одеваем кролика для первого слоя. Многие детали в этом проекте я приклеивала на вспененный скотч, там, где мне хотелось больше фактуры. Я думаю, вам будет интересно самим выбрать цвета одежды для персонажей. Я долго думала, каким должен быть свитер для папы. Если брать принт, то он должен быть очень мелким, соразмерным герою. А если брать однотонную бумагу, то она должна быть не слишком темной, чтобы были видны прорезанные детали. Мне в итоге больше всего понравился пыльно-фиолетовый джемпер в крапинку. Воротник я тут неправильно прикладываю, конечно, его нужно повернуть изгибами в сторону лица. Карточки с календариками я приклеиваю на объемный скотч. Кстати, обратите внимание, что название месяцев я нарисовала вручную, в один контур. Это означает, что эти названия можно безгранично увеличивать, если у вас есть такая потребность для других проектов. Однако такое использование не должно нарушать авторское право. Подробнее о правилах использования моих макетов вы можете прочитать здесь, в YouTube, в описании под этим видео, или у меня на сайте в специальном разделе. Итак, крольчиха почти готова. Здесь главное разместить цветы именно в том месте, где размещаю их я. Так они не будут видны под следующим слоем с малышом. Третий слой выглядит довольно странно, потому что фактически это только руки. Нам нужно придать им такую форму, чтобы казалось, что мама держит кролика на вытянутых руках. Дополняем их голубыми деталями платья и просовываем кролика. Его можно приклеивать, а можно и не приклеивать, он и так хорошо держится. Keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas. Это у нас уже четвертый слой. Большая часть кроликов у меня состоит из двух деталей. Я это сделала для того, чтобы они не смотрелись слишком плоско. Кроме того, не бойтесь загибать ушки и немножко ручки. Так кролики выглядят более натурально. При этом лица для кроликов я в макете не рисовала. Мне кажется, гораздо проще нарисовать их от руки черной ручкой, чем возиться с плоттером в этом случае. На пятом слое нет четкого указания, куда закреплять кролика. Ориентируйтесь на нижний большой сук. Задняя часть кролика должна быть под ним, а передняя сверху. Переходим к шестому. Я сначала разместила птичку под календариком, но потом посмотрела и вытащила ее наружу. Седьмой слой. Верхнюю часть корзинки я приклеиваю на объемный скотч. И не забудьте приклеить коричневую веточку, а то я сначала забыла. На восьмом слое самое интересное – это скворечник. По сути, это обычная коробочка, которую мы складываем по всем линиям сгиба внутрь. В самых нежных местах для сгиба используйте металлическую линейку, чтобы не помять всю деталь. Склеиваем скворечник за держатель и монтируем его на основу в указанное место.
Кролик должен цепляться за скворечник лапкой, при этом ножки должны быть подняты кверху, чтобы поза казалась естественной. И переходим к сентябрю и 9 слою. Давайте немного поговорим про бумагу. Для белых основ я использовала бумагу плотностью 240 грамм, и она идеально подходит. Также плотную бумагу я использовала для золотых деталей. А для всех остальных деталей, особенно для корзинок, я рекомендую брать бумагу потоньше. Это у нас уже 10 слой. Главный прикол 11 слоя в том, что у него есть плед, который соединяет его с 10 слоем. Не делайте корзинку слишком толстой, чтобы длины пледа хватило. Голубую накладку лучше всего монтировать уже в сложенном виде. Когда наступит ноябрь и мы достанем эту страничку, то конец пледа просто нужно будет перекинуть за 10 слой, чтобы две части корзинки как бы объединились. Приклеивать его там за 10 слоем не нужно, он и так будет прекрасно держаться. И уютное местечко на пледе достается, как мы помним, самому умному зайцу. И, наконец, декабрь. Чтобы елка казалась более пышной, загните ее веточки вперед. И теперь давайте склеим коробку. Начнем с верхнего и нижнего клапана. Просто загибаем все линии сгиба внутрь, но пока не склеиваем их. На этом этапе будет удобно смонтировать магниты. Нужные места я отметила пунктирной разметкой. Про полюса магнитов пока не думайте, можете приклеивать их как попало. Затем нам нужно склеить деталь за боковые держатели и закрыть часть магнитами специальной плашкой. Ссылку на магниты нужного размера я всегда оставляю в описании макета на моем сайте. Теперь клапан мы приклеиваем к основе, так, чтобы вся склейка осталась снаружи. И то же самое повторяем с другой стороной. Обложка состоит из двух створок. Створку мы складываем внутрь по всем линиям сгиба и приклеиваем ее к основе за держатель также с внешней стороны. И сейчас будет важный момент, от которого зависит ровность вашей конструкции. На створке тоже есть отметки для магнитов, но вам не нужно пытаться прям до микромиллиметра попасть в них. Это нужно сделать приблизительно. Затем на эту часть створки нужно нанести клей, сложить ее и приложить к основе коробки, пока клей не высох. Здесь, конечно, уже нужно предварительно проверить полюсы магнитов. Выровняйте все края коробки, и магниты подстроятся внутри под это положение. Вот тогда крепко склейте промазанные клеем места. И повторите все с другой стороны. Для нового календаря я рекомендую складывать слои в коробку, начиная с января. Таким образом получится, что каждый новый месяц вам нужно будет доставать снизу стопки, а это удобнее всего. После декабря нужно разместить серый фон, а затем нулевой слой. И нам осталось украсить обложку нашей шикарной золотой рамой. Многие части я опять закрепляла на объемный скотч. Рекомендую только не размещать кусочки скотча близко к краю, чтобы их не было видно при рассматривании картины. Сбоку я предусмотрела розеточки, которые будут защищать места частого открывания и закрывания рамки.
а наверху и внизу главные декоративные элементы рамки складываются по принципу коробочки. Нам нужен ощутимый объем в этом месте, а вспененным скотчем его сложно добиться. И последний штрих. Нам нужно смонтировать заднюю накладку, которая скроет все места склейки. Ни в коем случае не используйте здесь картон или другие плохо гнущиеся материалы. Клапаны в нашей конструкции открываются потому, что задняя стенка остается гибкой. Надеюсь, вам понравилась идея интерактивного плодовитого календаря, и вы сделаете такой для украшения собственного дома и еще несколько штук в подарок. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока!